Давай рассудим вместе. Представь, каким безумием, какой достойный сожаления потерей стала бы твоя, храбрый царь, и твоих доблестных воинов погибель. А ведь мы могли бы друг друга обогатить культурой, которой обладают наши народы. Мы сегодня все утро обогащали твой народ своей культурой. Да чего вы удивительное племя. Ты ведешь себя вызывающе, а ведь смотришь в глаза смерти. В присутствии Бога. Представь, что ждет моих врагов, если во имя победы я с радостью убью любого из своих людей. А я готов отдать жизнь за любого из своих. Взгляни на прекрасную землю, которую ты столь яростно защищаешь. Она обратится в пепел по моей прихоти. Подумай о судьбе ваших женщин. Наших женщин ты совсем не знаешь. Я мог бы взять их в свое войско, судя по тому, что тут увидел. У тебя много рабов, но мало воинов.